Свинуть наші вороженьки необраса на сонці, Запануєм поем и братья, у своїй сторонці.

Мы решили ее сохранить на ночь. Для тех, кто остается на ночь, вот им будет такой вот бонус покушать европейской колбасы. Я не знаю, какая она кушает. Остаюсь на ночь. И тот, тоже, кто хочет записаться, в ночную смену Екатерина Жемчужникова у нее записывается. Проходили все украинские страйки студенческие по и в Донецке он тоже был. И подробнее расскажет участник и один из организаторов. Меня зовут Георгий, я студент Донецкого национального факультета. Когда узнал про то, что является страх студента, пришел, что и Донец должен к этому подключиться, и в частности Донецкий национальный университет, своими силами зарепостил, ВКонтакте позвонил, кому знал. И, в общем, согласно, Сколько человек? 10, наверное. Ну, в общем, мало собралось. Кто боялся, кому как обычно было лень, кто-то просто был безразличный. Кто возмущалась, забрала ребят с собой, вот эти, которые э, не были студентами. Пригласила начальность. Я пошел тоже. Э, мы там посидели, попили чаек. Э, в общем, на выходе нас белица ждала уже, э, как обычно. Альба! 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 Да, ребят хотели увести в участок. Но ну, мы действительно мы попили чай с Татьяной Ивановной, поговорили о политике, о том, что нужно занимать активное участие, что нужно... Э, ну, политика это все, это не только какие-то фраги, это не только выход на площадь, но и это вспоминали ну, Древнюю Грецию, вот эту всю историю. И, и еще там были аспира, аспиранты, вот, он сказал, ну, я, я совсем согласен, я был в Москве, все это видел, но понимаете, вот так бы студент, если бы не пошел на митинг, он бы прочел, например, Хайдегера, а так он не прочитает. Хайдегер это такой философ, вот, рекомендую, посмотрите. Давайте покажем, что мы не только ходим на митинги, но и читаем Хайдегера. Підписання ассоциації з ЕС, то відставку уроди Мухабазарова. И так как підписання мое будет завтра, то щоб вы до адміністрації президента мы відправили сьогодні и підписали его. Його... Думаю, чи підписати від Лук'янченко, бо він вже тут був, як написано в ЗМІ. Він сказав, що він був до Майдану, коли ще майдану не було. А ви вирішили підписати його від Тараса Григоровича Шевченка з Донецького Майдану? Я сподіваюся, ніхто не проти такого визначення, а там всі наші фамілії вже є, що ми підтримуємо. Ми виступаємо за підписання угоди асоціації з ЄС та відставку у домікової задума. Господа! Вот на Бентли, на Каенах. Кто-то там написал, что какие-то придурки на нищебродских машинах приехали. Вот, ну, блин, ну не могу я еще пока заработать на Каен. Стараюсь, но не могу. Видимо, неравные условия. Веропус, да, вот в Европу поступим, посмотрим. Да, лет через 15, может, как-нибудь выкручить. Никаких народных мотивов ни в коем случае. Это то, что с невероятной силой навязывается сейчас сверху. Нет, это окончательная смерть для нас. Если бы что-то могло вдохнуть нас хоть какую-то пассионарность, нам запрещено уже все. Трусы да, – это показатель. Сегодня, смотри, эхо Москвы, какая-то дура написала донос об обнаженке в музее изобразительного искусства. Нам навязывают православие и народность. Нам православие вот вот пишет Конституцию. Уже внесено на рассмотрение Думы. Мы задыхаемся, мы умираем, мы в тюрьме. А ты как я плачу. Я желаю Украине всей душой оторваться от этого ада. Отсюда уже никто не выйдет живым. Бегите без оглядки и забудьте Россию, как страшный сон. Я хочу просто сказать, что это вот Мария Ремезова вчера написала мне и попросила, чтобы я здесь вам это передал. Если вы будете слушать какую-то кремлевскую пропаганду о том, что Россия как-то там хочет Украину или какие-то обещания, не, не слушайте этого. На самом деле Москва, Питер, Екатеринбург, они хотят, чтобы Ми сделали свой выбор. Мы сделали свой выбор, таким образом, мы поможем не только себе, мы поможем и им. Василь Семененко, до речі, який загинув в 28 років від рук НКВД. Ну так, між іншим, де зараз ви кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води уже черного ваша злоба не впаде. Народ росте и множиться, і без ваших нагаїв и палаша. Під сонцем вічності, Древніє і молодіє, його жорстока і лащідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перехрестить мій народ, Пощизнуть всі перевірні приблуди і орди завойовиних в заброд. Ви безстріки каців осатанілих, не забувайте вирудки ніде. Народ мій є в його гарячих крилах, козацька кров пульсує і гуде.